девочки, ничего еще не случилось, и солнце не закрыто тучами, и время не остановилось. Все к лучшему. Ой, девочки, мы, конечно, изменились из сказки в настоящие. Как долго мы были блестящими, а теперь мы бригада маляров. Бригада маляров. Бригада маляров. Красим малюем. Бригада маляров. Поем и танцуем. Ой, девочки, это новое дело для нас, но мы привыкли нести радость людям, и мы стоим с вами здесь и сейчас, не под вспышками фотографов. Девочки, давайте же покажем класс, во всем талантливы будем, и красками яркими оставим автографы, ведь теперь мы